Добрый день, с вами Хекинин Михаил. Хочу представить вашему вниманию камин, построенный нами летом 2015 года. Идея такого камина рождалась непросто. Пожелания заказчика были следующие. Нужен отопительный прибор, который позволял бы получить быстрый нагрев помещения по приезду зимой в холодный дом, сохранял бы тепло достаточно долго и не требовал бы просыпаться ночью, чтобы подложить дрова. Имел бы привлекательный внешний вид и большое стекло для обзора огня. Небольшой вес и возможность установки без фундамента. Позволял бы не выйти за рамки ограниченного бюджета. В результате был предложен и одобрен такой вариант. Камин на основе каминной топки Nordflam Korna в облицовке из талькомагнезита Комфорт нашего производства. Топка Korna самая маленькая в модельном ряду польского производителя компании Nordflam, но тем не менее является вполне серьезным отопительным прибором. Мощность ее достигает 10 кВт, отлита она из чугуна и обладает всеми атрибутами, присущими более крупным моделям. Облицовка камина изготовлена в нашей мастерской из плит талькомагнезита толщиной 50 мм. За основу взята наша типовая облицовка «Комфорт». Высота ее существенно уменьшена, что позволило значительно облегчить конструкцию, сохранив необходимую теплоемкость. Облицовка сделана трехсторонней, то есть задней стенки из камня у нее нет. Опять же, с целью уменьшения веса, и она вплотную примыкает тыльной частью к стене, которая надежно защищена термоизоляцией. Облицовка прогревается за счет горячего воздуха от топки до 45-50 градусов и позволяет несколько часов поддерживать тепло в помещении, когда процесс горения уже закончился. Дымоход установлен легкий модульный, металлический двухконтурный с изоляцией, так называемый сэндвич. Пространство перед камином должно быть закрыто притопочным листом. Пока его нет, как видите, в дальнейшем здесь будет уложена керамическая плитка. Что в итоге у нас получилось, можете оценить. Резюмируя свой рассказ, думаю, что не ошибусь, если скажу, что такой камин представляет собой неплохой вариант для заказчиков, эксплуатирующих загородный дом в режиме дача, связанном с кратковременными наездами, тем, у кого нет возможности строительства фундамента под тяжелую кирпичную печь или камин, и при этом бюджет ограничен. Заказать этот или другие камины и печи можно у нас на сайте или подъехать в офис. Подписывайтесь на наш канал на YouTube, следите за новостями. Всего вам хорошего, до новых встреч!